взрослых есть слова, которые они не произносят при детях. Это матершинные слова. А есть слова, которые произносят дети, ну тоже они запрещены, их взрослые не разрешают детям произносить. Но это детские, такие небольшие матершинные слова. Я сейчас их зачитаю. Это детские слова нехороших слов. Или 20 запрещенных родителями для употребления слов. Первое. Блин. Употребляется вместо слова «ой». Ну, типа ошибся. Нифига себе. В смысле удивления. Третье. Пошел нафиг, когда хотят, чтобы отстал. Четвертое. Ты не офигел? Перешел черту дозволенного. Пятое. Фигана тебе, когда слишком разозлился. Шестое. Ёлки-палки, когда натворил беды. Седьмое. Иди в жопу, когда надоел, отстань. Восьмое. Сам дурак, когда обзывается. Дурак, когда разозлился в догонялках и не увернулся, и зачикали тебя. Десятое. Мне по барабану. Все равно, что скажут. Одиннадцатое. Йоколэмэне, когда удивлены или разочарованы. Двенадцатое. Сиськи-мастички, когда сказать нечего, но молчать позорно. Тринадцатое. Идиот, когда разозлил и по башке сейчас дам. Четырнадцатое. Дебил, когда разозлил, толкнул и еще он старшеклассник. Пятнадцатое. Тупой, когда до обидного несправедливо тебя обидели. Шестнадцатое. Козел, дразнить захотелось. Семнадцатое. Гад, когда не успел получить, что обещал. Восемнадцатое. Отвали, больше не дружу с тобой. Девятнадцатое. Сам такой, когда слова обзывательные закончились. Говорят, употребляют это слово. Двадцатое слово и последнее. Чё? Часто употребляемое, но уже становящееся запрещенным, потому что родители все чаще отвечают в ответ «ничего» и дают по шее. Еще Пушкин говорил, что пока в словаре слов меньше, чем мы знаем и употребляем, язык живет и развивается. Как только все слова поместятся в книжке, язык умер. Так произошло с латинским языком, на котором врачи справки выписывают. Потому что латинский язык есть, а латинян нет. И страны латиняне нет тоже. Все, все вперед. Итак, прочитаю я вам коротко все слова. Блин, нифига себе, пошел нафиг, ты не офигел, фигана тебе, елки-палки, иди в жопу, сам дурак, дурак. Мне по барабану, ёкалэмэна, сиськи-масиськи, идиот, дебил, тупой, козел, гад, отвали, сам такой, чё? Всё?